Итак, первый изгиб я создаю примерно вот здесь. Итак, здравствуйте, уважаемые коллеги. Hello, dear colleagues. Мы с вами вновь в рубрике «Искусство лечить» с вашим любимым доктором Кот. And this is again the category Art Cures with your beloved Dr. Cott. У меня сегодня чуть-чуть такое, знаете, непонятное состояние. Today his mood is not actually usual. Вы знаете, что я понял? You know what he understood? Когда я заранее готовлю уроки, When he's preparing the lessons in advance, я 2 дня на них смотрю. 2 days he is looking at them. Мне не нравится, я удаляю. He doesn't like them. He's deleting them. И тот цветок, который я хочу вам сегодня показать, And the flower that he wants to show you today, который я посвящаю своей сестре, that одной сестре. he's dedicating to his sister. Она у меня одна. He has only one sister. Я ее снял, значит, видеоурок 4 дня назад. 4 days ago, he recorded this video. И вчера смотрю, думаю, какой кошмар. And yesterday he has been watching this and he said, oh God. И сегодня утром я проснулся, Today in the morning he woke up, пригласил моих всех девчонок. invited his team, Каролину Константинова, me, Caroline, Элла Белла Донателла Версачи. Ella, his assistant, И я хочу заново перечесать. and he want to remake it again. Только Just, тут есть небольшой подвох. there is some trick, Лично для меня. personally for him, Потому что я хочу первый раз попробовать сделать именно таким методом. because he wants to try this method for the first time. Поэтому если вдруг у меня что-то не получится, So just in case he will fail in something, главное это останется в нашей истории, нашего марафона, то, что мы один урок посвятили именно импровизации и подключив профессиональные свои знания. so this will be in the history of this marathon that it was improvisation. Я считаю, это очень круто, He thinks that this is awesome, так как мы с вами коллеги, as we are colleagues мы together. имеем право один раз и поэкспериментировать вместе. We have the right to improvise together. Вы обратили внимание, я искренне, совершенно искренне и говорю правду. Sincerely, he is telling you the truth. Для того, чтобы и вы брали пример So you can take it as example, и знали, что и такое возможно. and you can know that this is also possible. Не все же в нашей жизни может быть наиграно. Because not everything can be planned in advice in our Вы life. знаете, как тост, когда ты его готовишь, и только время приходит, и ты не можешь его сказать. It's like when you want to say a toast, if you prepare it in advance, you cannot tell it. Мои куколки, ну вы счастливы. Are you happy? Вы счастливы, мои роднулечки. Are you happy, our dears? Итак, посмотрите, сейчас я вам покажу, какой цветок я буду делать. So this is the flower that he's going to make. Такой красоты. This beautiful flower, Астра. Aster. Давайте поэкспериментируем. Let's experiment. Неважно, носят, не носят. Это рубрика «Марафон» посвящен цветам GK. Doesn't matter, people want this to wear or not. This marathon is dedicated to flowers. Ювелирным тонким изделием. A jewelry, sophisticated things. Но галлы тоже я круто сделал, правда? But the calla lily also he did very Как nice. роза, And the rose, желтая роза. yellow rose, Очень такая крутая, да? awesome. Одуванчики, And the dandelions, дурочки. the dandelions, И лилия тоже божественная. and the lily also. А теперь мы сделаем роскошный пучок такой вот, один большой цветок астру сделаем в европейском стиле. Вот здесь вот коктейльная прическа. So he wants to make this aster flower in cocktail European style. Let's get it started. Девчонки, а вы обратили внимание? Guys, did you notice? Когда я именно просыпаюсь с утра и снимаю, When he is recording in the morning, часто мы это делаем с 2-3, most of the times we do that in the afternoon, а мне нравится с утра, but he likes from the morning потому что я немного припухший, because he is swallowed и это выглядит так сенсуально. and he looks hot in the morning. Хватит вот эти вот шутки, ребят, давай работаем. So enough joking, let's start working. Делаем гладкий хвост We need to do the smooth ponytail на первой точке. on the first point. Немного распылил лаком Slightly spray и заглаживаю все волосы. and smooth all the hair. И завязываю резинкой на первой точке. And use the elastic band on the first point. Теперь будьте внимательны, Now be attentive. потому что прежде чем создать цветок, мы должны подготовить правильно волосы. Because before you start creating the flower, you need to prepare the hair properly. И если подготовленные пряди будут неправильные по форме, потом вы исправить не сможете. If the section will be not properly done by the shape, you will not be possible to change it. Если смотреть сзади, If you look from the back,
мы должны для себя примерно визуально представить квадрат. You need imaginary to imagine the square shape. И вот мы берем сверху, You need to take from the top, потом у нас идет сбоку, then from the side, потом справа, then from right, from left, а потом снизу. then again from the inner side. И таким методом сверху к центру, сбоку к центру, и вот к центру мы идем. So from top, from sides, you are reaching the center. Вы должны подготовить утюжок для волос. You need to prepare flat iron, Желательно, чтобы он был вот такой узкий. preferable narrow size, И фольгу. and you will need this foil. Мы сейчас с вами будем делать технические ленты. So you are going to do the technical tape. Сколько видов их существует? How many types are there? Есть технические ленты и классические We ленты. have technical and classic tape. Технические ленты – это тогда, когда мы их делаем без начеса. Technical is when you don't use backcombing. И благодаря этому мы потом можем разоединить пряди друг от друга. That's why you can separate the strand. А классические ленты мы делаем с помощью начеса. And classic section tape, you need to do the backcombing. И мы с вами делаем сейчас технические ленты. So now you are going to do the technical. Я беру первую прядь сверху. It takes from top of the ponytail the first strand. Обязательно ставлю зажим для поддержания ширины пряди. You need to use the hair clip to give the size. Чем шире прядь, тем из нее больше мы получим тонких лепестков. So wider the section is, then more petals you will have. Обычно, когда мы с вами делаем технические элементы, Usually when you do technical elements, после распыления лака я запрещаю расчесывать расческой, usually he doesn't allow you to comb after you spray. чтобы каждый волосок мог приклеиться друг к другу. So in that case, every hair will stick to each other. В данном случае, так как нам нужно разоединенные пряди, But in this case, as you need these separated sections, поэтому после лака я буду немного расчесывать. that's why in this case, he's going to comb after he uses the spray. Сначала чуть-чуть распыляю лаком, First, he's spraying slightly, для того, чтобы загладить пушистые торчащие волосы, just to make the fluffy hair smooth, аккуратненько. very gently. Затем еще один раз. Then one more time, И здесь я уже могу расчесать. and in this case, he has to comb. Тем самым я отделил волосы друг от друга. So he separated the hair from each other. И после этого еще раза два с двух сторон я распыляю. And after that, about 2 times, he's going to spray from both sides. В данном случае лучше держать прядь ровно In this case, better to hold the section straight. и не давать никаких изгибов, Don't fold it, потому что она нам нужна ровная. because you need it straight. После того, как я распылил 2-3 раза, After he's spraying 2 or 3 times, значит, я распыляю. И пока она сырая, and while it is wet after spray, я буду пользоваться фольгой. he's going to use the foil. Делаю его так напополам. So he's folding it, И я сейчас ее ставлю he's placing it очень аккуратно. Чем чище сделаете, тем красивее в итоге будет very работа. gently, so nice and neat. Try to make it. Затем раз, и я ее закрыл. And he's wrapping it. Запечатал. Roll it, cover it. Теперь я делаю так, чтобы она была равномерно приклеена к пряди. So try to make sure that it's equally stick. Если мы с вами будем загибать вовнутрь, If you fold it inside, то есть не вовнутрь, а к центру, ориентируйтесь сейчас к центру. so make sure this is the central part of the ponytail. Если мы будем таким методом все пряди к центру заламывать, потом все кончики нам некуда будет деть. If you fold it to the center, then the ends you will not have any place to put. Поэтому мы это будем делать от центра, загибать от центра. That's why you will fold it against the center. И самое главное, начинать не с кончиков, а от начала. And important thing is try not to start from the ends, but from the beginning. Почему? Why? Потому что здесь гуще волосы, здесь тоньше. Because the hair is thicker to the root than at the end. Мы можем здесь красиво создать, а потом здесь раз и не попасть в размер. Because if you start from the ends, you create it nicely, but then the size will not match at the root. Самое главное, это волосы, которые идут из хвоста. But important hair part is from the ponytail, Тут к концу утонченные. because the ends can be fine, Значит, мы их не будем заламывать и сразу берем под хвост. so you even don't need to fold them, you will just hide them.
Вы сначала должны определить, какого размера вы хотите диаметра цветок. First, you need to plan and decide what size of the flower you want. Например, чтобы это было правильно и грамотно и имело классическую форму. So to make it properly and have the classic shape, Именно классическую пропорциональную форму. the classic proportional shape, Тогда мы должны ориентироваться на взлеты, спады, на точки. then you need to take into account the ups and downs of the points. После первой точки, After the first point, если на первой точке будет высота, if the height, the volume is on the first point, то спад должен быть к 0,1. then it should go down, reduce the volume to the first point. Если он будет выше, If it is higher, она уже будет фантазийная. it will look fantasy. И если она будет меньше, If it will be less, она будет модная и как считаться элемент. and it will be fashionable, and it will be like an element. А если мы правильно от первой точки до 0,1 и по периметру ее создадим, But if you create it properly from the first point to the zero first, она будет как форма прически. then it will be looking like a shape of a hairstyle. Насколько важна форма? So how important is the shape? Не важно, какой бренд, какую ткань вы с пошивом одели одежду. So it doesn't matter actually the factory, the fabric that you are putting on, Самое главное – это правильная форма. but the shape is important, not the Правильную fabric. форму одежды всегда нужно определять по анатомическим вещам. And it should be chosen by the anatomy body of the human. Помните, я вчера в уроке рисунок рассказывал о том, что нужна обязательно симметрия и пропорция. So if you remember yesterday video lesson about the drawing, he said that the balance should be important. Многие мастера очень красиво работают, но получается дисбалансная работа, но при этом красивые элементы. The stylists, they work nice and neat, but the work looks disbalanced. Красивая одежда – это тогда, когда она хорошо сидит. So beautiful outfit is beautiful when it suits and matches by the body. Точно так же, как и элемент, и прическа, и форма прически. The same as the element or the shape of the hairstyle. Например, я знаю, что у меня на шее изгиб. For example, he knows that the neck is a curve, И здесь я могу создавать талию. and he can create the curve line, waistline И there, мне будет комфортно. and it will be comfortable. Я также смогу ею двигать. He can move it. Плечи Shoulders я должен увеличить. need to be bigger. Зона талии, This is the waistline, которая определяет 12-е ребро. so this is the 12th rib. Да, я должен ее зажать. So it should be pressed, И от нее должен пойти объем. and then the volume should start. И если я хочу юбку-карандаш, And if, for example, you want a skirt, то я должна ориентироваться по анатомическим данным на изгиб колена. so you need to take into account the knee. Потому что взлет здесь, и у нее входит спад сюда. И здесь должен быть финальный шов, So the knee should be narrow, чтобы я мог ходить. so it and then possible to walk. А если шов на 2 сантиметра выше или ниже But if the stitch line is higher от главного изгиба, from the main curve, то получается, что женщина будет ходить вот так. so then for women will be not comfortable to walk. Поэтому можно одевать очень узкую одежду. So you can put on very narrow, Но если она правильно шита, but if it is designed properly, тебе комфортно будет ходить. then you will comfortable to walk. Понимаете, да? Do you understand? На самом деле очень интересно, и поэтому я думаю, что на 4-й с вами ступени, на 4-м марафоне мы будем очень круто много именно обсуждать вот эти вещи. So this topic is really interesting. So he thinks that on the 4th marathon he will discuss these kind of things. И 4-й марафон будет ориентироваться больше на прямых эфирах. And the 4th marathon will be having more live sessions. Итак, So, Итак, первый изгиб я создаю примерно вот здесь. so the first curving area he is creating over there. Если я его приподниму, это значит будет где-то вот чуть выше, может быть, до 0,1 точки. So till the first point. Да. Затем Then, я беру от корням so from the root, и делаю наверх. and he is folding it. И вот у меня готова первая прядь. So the first section is ready. Теперь, Now, прежде чем ее оставить и начать готовить следующую, before you start preparing the second one, я должен немного утюгом вот так поприжимать.
You need to press it a little bit with a flat iron. Только обязательно, уважаемые коллеги, чтобы не испортить волосы манекена или ваших клиентов, But dear colleagues, not to damage the hair of your customer or the training head, здесь градус можете сделать 160, не надо сильно. Чуть-чуть тепленько будет и достаточно. so it shouldn't be very hot. The degree should be medium, warm. Да, и, конечно, прямого действия нету на волосы, поэтому мы не сожжем их. So you can't burn the hair because you don't touch them directly with a flat iron. Мы это делаем на фольгу. You are using the foil. Специально. И обратите внимание, это вообще фишка. So this is a cool trick. И я же это только придумал, вы понимаете? And the thing is that he just invented this. Карл, ты сейчас просто отвлеченная, я хочу где-то так... He wants to scream. У меня получилось, я сначала думал, просто тупану, потом я увижу, что не получится, промолчу и все, а у меня получилось. He thought if he failed, he will not tell anything, but he's happy because this is for the first Я time. уже And he вижу could, финальную so картинку. he is already seeing the final look. Девочка, не расслабляйся, So don't relax когда перед тобой стоит такой сексуальный доктор Голд. when such hot Dr. Cott is in front of you. Прошу прощения, это эмоции. He's sorry, just emotions. Смотрите, как я создал форму. So this is how he created Так красиво the будет. needed shape. А теперь что хотите, то и делайте. Now, what do you want? Just Шучу, do it. конечно. He's joking. И таким методом So using this method, сейчас буду делать слева, справа, снизу. he's going to do that from the left, from the right, and underneath. Потом опять повторять сверху, слева, справа, снизу. Then again from top, from sides, and underneath. И видите, какой изгиб? You see the curve? И они все будут волнуться. So they all will look inside. Надеюсь, вам понравится. He hopes you will like it. Еще рано радоваться, девочка. But it's early to be happy. Вдруг я сейчас фигню сделаю. Just maybe in case he can fail. Ничего страшного. But it's okay. Блины бывают разными. Pancakes can be different. Давайте еще одну с вами сделаем. He will show you one more. Сделаем вместе. Let's make it together. Поставил также зажим. Again, he's using the hair clip. Чуть-чуть распыляю лаком для того, чтобы загладить пушистые волосы. Just slightly spray to make it smooth. Потом еще чуть-чуть. Then again spray И расчесываю. and comb. Для того, чтобы я смог потом в финале разъединить волоски друг от друга, пряди. So this combing method will help you to separate the section in the finish. Это движение с лаком нужно сделать минимум 2-3 раза. You need to make the same movement with the spray 2-3 times. Затем я Then должен взять фольгу, you take the oil, делаем как центр, you fold it into two parts, чуть-чуть руки в лаке. and then spray. И теперь мы должны прядь замотать и запечатать. So you need to put the strand inside the foil and cover it. Так я поставил. So place it inside, cover it. Потрясающая техника, да? That's an amazing method. Поставил. Теперь у меня должен соответствовать этой высоте. So the size should be the same. Раз я поставил. You fold one time, Обязательно корню. definitely to the root, И делаем вот так. and fold again. И зажимаем тут же зажим. And press it with the flat iron. И таким методом делаем все пряди. And using the same method, you need to do all the sections. Немного к концам закругляю. And make it round, little round shape by the ends. Сделал все пряди. So all sections are done. Посмотрите, как это выглядит. Have a look how it looks. То есть все направление вовнутрь. So all the direction is inside. Теперь по краевой начинаем снимать потихонечку и очень аккуратно. So you start opening from the top. Снимаем фольгу. So you remove the foil И посмотрите, какие они у нас уже заломаны. and have a look. They're folded. Оба! Посмотрите! Have a Какой look. листик! Господи, прости меня! Such a nice petal. Это же от кутюрье, это высокое искусство. This is high fashion, handmade. Господи, да, я тебя тоже. Juicy kiss. Итак, уважаемые коллеги, мы продолжаем уроки третьего марафона в рубрике «Искусство речи». So, dear colleagues, we continue the lesson of the third online marathon. Будьте серьезными, чтобы производить серьезное впечатление. Be serious to seem serious. Снимаем листья.
So he's removing the foil, the Чуть-чуть petal. фиксирую внутри лаком. Just slightly spray inside, Только сильно не заливайте. but don't overspray. Вдуем. Blow. Но здесь можно, конечно, и феном прогреть. In this case, you can use the blow dryer. И одеваем к основанию, в корень шпильку. And place the U-pin to the base, to the root, Для того, чтобы поддержать направление пряди. to keep the direction of the strand. И таким методом создаем сейчас форму. And creating the shape, use this method. Ну, очень красиво. It's really beautiful. Очень необычно тогда. Very unusual, isn't it? Видите, вот я ставлю сюда вот шпилечку. So he's putting and placing the pin over there. Только после того, как мы все сделаем, я начну раскрывать. Only after you open and place all the strands, he will start opening it. Здесь, конечно, можно использовать маленькие шпильки, You can use small pins in this case, чтобы их не было очень много. so to avoid having them many. Итак, мои куколки снял. So our dears, he removed the foils. Теперь начинаем их разъединять. Now start separating them. И начинаем от центра. And you start from the central. Видите, как мне легко их разъединять на тонкие-тонкие лепестки. You see, it's pretty easy to separate them for thin petals. Потому что мы прочесали тогда, когда заворачивали фольгу. Because before you use the foil, you combed them. Только теперь мы должны уже ее формировать в бутон. But now you need to create a bud. То есть мы сейчас по одному листику. One petal. Вот ведь я спицу ставлю, потому что мне очень легко ею. Вы можете и шпильки. So you can use knitting sticks or just a long U-pin. И вот таким методом от центра начинаем ее раскрывать. And from the center start opening it. Я считаю, прям потрясающая, да, идея, необычная. He thinks this is an amazing idea. Ой, какая красивая она будет. To be very beautiful, Надеюсь. he hopes. Но еще рано радоваться. It's not right time to be Здесь, happy. конечно, идет пинцетная, тоненькая работа. This is very sophisticated, like tweezer work. Если вы сможете каждую штучку обработать, она вообще будет гениальная. If you work on every section, it will be genius. Но для меня важно дать идею вам, технику. For him, important is to give you the idea, the technique, А ваша задача уже аккуратно, красивенько ее отработать. and your task is to work it and practice it nice and neat. Ну что, мои куколки, So, our dears. вот таким методом начинаем все к центру раскладывать. So, like this method, to place it everything to the center. Можете поближе показать. Посмотрите, видите, попрядно я это делаю. Section by section, he is doing this. Если вдруг вы чувствуете, что она очень прямая по отношению к другим, So, if you think that it's very straight according to the others, то вы можете ее опять повторить и этим утюгом сделать. you can again use the flat iron to fold it. Но желательно утюгом сильно не пользоваться, чтобы не испортить прям направление волос и волосы. But don't use too much flat iron not to change the direction of the hair. И вот таким методом And и using this раскладываем. method, open every section Раскладываем. and place them. Конечно, этот вариант цветка я мог бы усложнить и сделать по-другому. He could show you the most difficult way of the same flower. Из хвоста по одной штучке вытягивать листьями, но была бы одна и та же техника, тоже была бы очень красиво. It would be also very beautiful, Но надо что-то уже новенькое. but he wanted to show you something new. Поэтому это один из, я считаю, тоже гениальных вариантов. That's why he thinks this is a method, one of the genius methods. Раскрываем. Open. Ребят, ну не могу не поделиться процессом. He cannot not show you the process. Не дождусь уже финальной картинки. He wants to see the final look. Первый раз я сейчас, значит, это придумал. So first time he invented this. Второй раз я его дочищу, отработаю. Это на моей второй ступени уже сделаю. В реальной второй ступени. So on the real course, he will practice it again. Посмотрим. Я думаю, что родился тоже хит. He thinks that this is new boom was born И now. она войдет в коллекцию хитов моих цветов. And this will be also in his collection of the best flowers. Еще, уважаемые коллеги, And dear colleagues, гениальность всегда заключается, знаете, в чем? the genius thing is always in В том, что можно
так замудренно все показать, что никогда в жизни ты не повторишь. You can show it in such a complicated way that you can never repeat this. А гениальность заключается в том, что можно сделать из одного хвоста правильно продумать архитектурно так разделение, что все это повторяют. And the genius thing is that you can show this and teach in a simple way, just from a ponytail, proper sectioning. У меня прям просто сейчас внутренний такой подъем. Because he feels that inside. И вот мои ребята мне говорят. The team says to him, Георгий Васильевич, вы сейчас понимаете, почему люди к вам приезжают много раз? And the team says that, do you know why people come to you many times? Не потому, что вы красивые прически делаете. Not because you do beautiful hairstyles. А потому, что вы даете им так легко и быстро, что они могут это повторить, и они могут это использовать, и реально есть результат. Because you teach in such a simple, clear way that they see the result. Так и есть. That's truth. Я вас люблю. He loves you. I love you, baby. I love you, oh, sweet. I love you, baby. Уважаемые коллеги, и почти я вот завершила работу. Итак, уважаемые коллеги, So, dear colleagues, посмотрите, какую роскошную работу мы с вами сделали. have a look what gorgeous work you have done. Я вам желаю удачи He wishes you good luck, и благодарю. and he wants to thank. Ой, я даже запутался в мыслями, He got confused with his thoughts потому что я не ожидал, что я смогу это сделать. because he didn't expect to do it. Я очень sooner. надеюсь, что вам понравилось мое объяснение и эта работа. He hopes you liked the explanation and the work. Я хочу поблагодарить Каролину Константинову, she's my translator. Thank you. Мое счастье дарить тебе цветок, Oh, Каролина. thanks. И эту работу я посвящаю моей родной сестре. So this work is dedicated to his sister. И мы с вами были в рубрике «Искусство лечит» с вашим любимым доктором Кот. This was the category Art Cures with the Dr. Kott. Она роскошна. It's gorgeous. Я вам желаю удачи. We wish you. Итак, здравствуйте, Естілмейінде